Есть ли жизнь после президентства? Как живет первая женщина-президент Кыргызстана? Узнаем, какие возможности открылись после сложения полномочий. На Затыке актуальное интервью. В гостях экс-президент Кыргызстана Роза Исаковна Утымбаева. Добрый день. Добрый день. Спасибо вам, что вы согласились прийти и поучаствовать в нашем телеинтервью. Первый вопрос такой. В прошлом году на День независимости вы демонстративно покинули площадь во время выступления Атамбаева с критикой в адрес Временного правительства. С тех пор ни на одной официальной встрече с Атамбаевым вас нигде не замечали. Во вчерашней инаугурации вас тоже не было. Все-таки вас не пригласили на это мероприятие или вы сами не пошли? Меня не пригласили, это раз. Но если бы даже пригласили, я бы не пошла на эту инаугурацию. Не потому, что я не уважаю или хочу выразить протест по отношению к Джеймбекову, но по отношению к той политике, которая проводилась. Когда сегодня все мои товарищи за пределами этого торжества, все те люди, кто в апреле 2010 года принес победу этого нового курса, на чьих спинах сегодня выросла эта власть, в том числе Текебаев и Мурбек и Чотонов, оба они в тюрьме. Бектур Асанов тоже сегодня в тюрьме, только что прошел операцию. Я не представляю, с каким торжествующим лицом я бы сидела на этом торжестве. Поэтому я очень комфортабельна насчет того, что если они считают, что они меня унизили, принизили, это их проблемы. На самом деле, мне кажется, что Сооронбай Шарипович, он должен сделать ревизию многих взглядов. Я хочу поздравить официально Сооронбая Шариповича с вступлением в президентство и сказать еще раз, что это добропорядочный, скромный, очень такой достойный человек. И если он вспомнит апрель 2010 года, когда он один практически с братом Асылбеком оставался в Аше и держал там серьезную оборону, и когда мы все вместе вышли из той ситуации, очень серьезной такой вот тет-а-тет. И, кстати, Айтибаев, его фамилия, сегодня является мэром города Ош. Они выступали против Джеймбекова и против Временного правительства. Вот сегодня все смешалось. Но одно я хочу сказать еще, что в апреле, то есть в июне 2010 года, 10 июня, когда случились эти трагические события, и на протяжении этого дня шли новости о том, что там, здесь они, столкновения произошли. Именно Джеймбеков был в Аше, и Джеймбеков в ту ночь с 10 на 11 он спасал девочек из общежития, он проявил действительно вот и мужество, и стойкость. И удивительно, что Атамбаев с 10 на 11 он пришел, мы были ночью уже в офисе, мы все там работали над тем, чтобы на юг посылать самолеты с водой, с хлебом. Это 10 июня. 10 июня. Мы ночью все, это, ну, в ночь на 11 мы были все в здании правительства, все собрались члены правительства, кроме Атамбаева. Атамбаева охраняло специально российское охранное бюро, и он пришел, не запылившись, где-то 11-го к обеду ближе, и сказал, что его просто не выпускали. И это очень странно, что вот такие близкие друзья, как Джеймбеков, который, ну, наверняка рассказывал и звонил Атамбаеву, что, какие идут события ваши, он никакой реакции тогда не предпринял. И просто вот пришел, когда уже все, и Текебаев, и Чотонов, и Бекназаров, все были уже в это время в Аше и работали вот с этой
волнующей массы людей. В какой момент не сошлись во мнениях членов Временного правительства и Атамбаев? С чего там, начался этот раскол? Ну, там много, вы знаете, сейчас пишутся книги, сейчас немало воспоминаний. Вся наша хроника политических действий в последних 6 лет, она есть обильно в нашей прессе. В книге у Бекназарова хорошо описано, в книге «Временное правительство» у Текебаева. После его книги началось вот это расхождение. Они держали мир, такой трудный мир между Текебаевым и Атамбаевым. Это два лидера, в самом деле. Каждый из них не уступал друг другу. Мы жили трудно все эти годы до 2010 года и после 2010 года. Но Текебаев считает, что после выхода этой книги его о Временном правительстве Атамбаев вспылил. Он понял, что ему не отводится место в истории. И с этого, говорит Өмурбек Черкешевич, что начались расхождения. Не с принятия новой конституции и поправок. Оно постепенно туда пришло, понимаешь? А книга-то вышла ранее, и вот уже после стали готовиться эти поправки, и вот уже 31 августа 15 года, не, 16 года, их все это вывалил на площади Атамбаев. Значит, вы категорически были против принятия новой конституции? Нет, поправок. Поправок новой поправок. конституции. Да, мы посчитали, члены Временного Вы сегодня до правительства. сих пор так считаете, что это было сделано Мы считаем, зря? что в принципе можно было дождаться, и сегодня мы считаем, 20-го что года 2020 имеете в виду? года. Знаете, вот мы ведь пришли на фоне 7-х, 8-х поправок Конституции в 2010 году. И мы считали, что нельзя вот так вот тянуть, растягивать и издеваться над Конституцией. Но ведь многие сейчас считают, что перераспределение полномочий по всем ветвям власти — это хорошо, вот принятие новой конституции. Вы с этим тоже не согласны? Вы знаете, все эти 6 лет показывают, что и без них один человек взял и стянул всю власть на себя. Мы разве этого не видели и не видим? Значит, он что, по Конституции правил? В силу вступят вот с этого года, с января. Да, пожалуйста. Но вы знаете, мы с вами будем наблюдать, как эти поправки будут реализовываться. То есть вы считаете, что ничего не поменяется с этим? Я, пожалуй, сейчас стою на стороне того, что практика и Конституция не всегда сходятся. Это крайне редко, когда руководители живут, работают по Конституции, в соответствии с Конституцией. Мы знаем, что вы следили за выборами. Как вы считаете, результаты были очевидными? Результаты этих выборов? В принципе, очевидными. Почему? Потому что у народа есть такой в целом большой инстинкт на то, что мы должны идти после крутых поворотов, как мы повернули в 2010 году, мы должны следовать этому курсу. Мы, политики, тоже. Во всяком случае, я считаю, что парламентская форма правления, которую мы избрали, ее нельзя отметать в сторону, и нельзя вот так вот дискутировать и ставить ее в тупик, как это делали некоторые кандидаты в президенты. В итоге, когда административный ресурс был использован на всю катушку, более того, я скажу, что за слова, которые произнес Бабанов «умереть стоя, не жить на коленях», он сейчас его гоняет как зайца, тогда как сам Атамбаев за время предвыборной кампании дважды, первый раз в Таласе, второй раз в Аше, выступал перед активом этих областей с таким
абсолютно антиконституционными заявлениями о том, что вот вы все должны голосовать только за кандидатов от власти. Попробуйте проголосовать иначе. В противном случае, в Таласе он говорил, что вас мы отсоединим и отдадим в Казахстан, и в случае на юге, где он собрал актив всех 3 южных областей, мы вас отцепим и передадим в Узбекистан. Можете себе представить вот такие вот заявления официально с уст президента в адрес политического актива? Конфликт между Казахстаном и Кыргызстаном, насколько он надуман? Конфликт этот не надуман, он давно назревал. Ну, я бы сказала, что он все время, эти трения между нашими странами имелись. Мы все хорошо помним, как трудно мы входили в Евразиатский экономический союз, как опять из уст Атамбаева мы слышим, что эти 100 миллионов давались с таким трудом и с таким, в общем-то, одолжением большим. Но при всем при этом были, конечно, у казахской стороны свои аргументы. Аргументы самые серьезные, которые выставляются на сегодняшний день всеми аналитиками, а в наш сегодня спор уже вовлечены аналитики многих стран, мне представляются достаточно точными в части таможни. Таможня наша была и остается самым уязвимым звеном в нашем членстве в Евразес и в разрешении этого спора. Таможня, про которую говорится во всей нашей прессе открыто и на протяжении всего этого долгого времени. Последнее письмо, почитайте, молодежи в адрес премьер-министра про Матраимова. Все это дает основание нашим партнерам говорить о том, что таможня, она является разрушителем наших отношений. И вот, когда... Насколько было ожидаемо увольнение Матраимова с поста заместителя таможни? Для меня это хороший сигнал того, что, наконец, с приходом Джеймбекова по этому вопросу поставили точку. Вспомните разговор в апреле 2010 года между Атамбаевым и между Бекназаровым. Ну, так много было разных разговоров, которые в воздух шли, что люди запутались. А если точно послушать этот разговор, в нем говорится, спор был в том, что Атамбаев держит на таможне того же самого человека, на которого жалуются и Сооронбай Джеймбеков, и говорит, что эти люди нечистые на руку. И Бекназаров говорит, надо убрать этих людей. И вот стоит рядом Джеймбеков, он это утверждает. И вот 7 лет это все длилось. Матраимов он оставался на таможне. Был главой таможни тогда Кулматов все эти годы, практически 3-4 года при президенте Атамбаеве. И когда я Кулматову говорила в 2010 году и в 2011, слушай, на этого Матраимова очень серьезно идут накаты, он говорил, все там чисто, я клянусь своими детьми, все там нормально, понимаете? Вот сейчас поставили точку по Матраимову, и я считаю, что это говорит хорошо о Джеймбекове. А для чего все-таки, вкратце, если можно, Матраимов был нужен власти? И почему сегодня он не нужен? Я думаю, что это просто денежная труба. Мы это все хорошо знаем. Мегаком – это денежная труба. Этот вопрос, вы спрашиваете таможню, это большая денежная труба, которая нужна была во всех случаях. А сегодня почему он не нужен? Сегодня я полагаю, что поставлена точка, что с Казахстаном, для Казахстана это тоже хороший сигнал, кстати говоря. Это дальнейшее отношение, налаживание отношений. Это Джеймбеков хочет этим сказать, что он займется таможней, и что на таможне надо навести порядок обязательно.
Вот когда мы говорим о восстановлении отношений с Казахстаном, ну, они предъявляют такие законные требования. Давайте, значит, делайте это, первый, второй, третий и так далее. А с чего следовало бы начать вот именно отношение к налаживанию отношений с Казахстаном, новому президенту? С чего следовало бы начать и когда? Я думаю, что новый президент проявит все искусство, дипломатическое искусство, коренные вот эти вот коренных таких наших способностей при общении с соседями, с братьями, с партнерами. То, что на Матраиме поставили точку, это хороший сигнал для Казахстана и для всего Кыргызстана. Перенесемся в 2011 год, инаугурация Атамбаева. Вы провели первую за последние 20 лет мирную передачу власти Атамбаеву. Говорят, вот не первую, вчера написал... Вторую, да. Да, вчера написал Каптагаев про Масалиева. Что надо признать, пожалуй. Да. Вопрос. Не было ли тогда соблазна остаться? Переписать Конституцию, как это делали прежние президенты? Были большие шансы остаться. Вы первая женщина-президент. Вы сумели наладить отношения с соседями. Почему такая логика все время всех вот преследует? Почему бы мне вот не задержаться во власти? Почему бы не посидеть? Почему бы не поцарствовать? Слушайте, мы были в таком переплете, когда власть упала на центральной площади, в крови была. Она вот вместе с убитыми ребятами там, ну, буквально была растоптана. Мы ее подняли. И вот в течение 1,5 лет я институт за институтом восстанавливала эту власть в Кыргызстане, законодательную, исполнительную и президентскую, для того, чтобы страна не прервала государственность. Для меня важнее государственность, чем мое сидение на троне. Я вот считаю, что я исполнила свою задачу. Я считаю, что Кыргызстан не выпал тогда из всей вот этой международной сети и в целом сообщества. Вы знаете, вот Атамбаев в последнее время несколько раз говорит о том, что Атамбаев это назначенный президент. Я не знаю, что он там еще говорит. От него все что угодно можно ожидать. Но слушайте, когда страна с апреля по октябрь месяц, она была вообще вот, ну просто вот Киргизская республика. Вы были и президентом, и премьером, и спикером. И спикером. Говорят, Кыргызская республика, но эту Кыргызскую республику никуда не пускают ни на одно совещание, ни в ШОС, ни даже в СНГ. И мы были просто вот наблюдателями со стороны. Это самый ближайший наш круг вот, союзников. И вся страна висела на одной моей шее. И я, так как я и обещала, вот всем своим товарищам, всему народу, мы тогда провозгласили, сказали, мы за 3 месяца сделаем Конституцию, за 6 месяцев мы восстановим парламент, и потом через 1,5 года я сойду с президентского поста. Почему неужели нет? Даже разговоров не было в разговоры были. О том, чтобы вы Все остались? Время были разговоры об этом. И мне тоже были намеки от больших людей, если хотите, от коллег по региону. Но для нас, ведь для Кыргызстана, после 20 с лишним лет независимости, важнее было остаться государством, быть Кыргызстаном. И дальше жизнь идет. И мы сегодня, я считаю, что мы должны жить так, чтобы жизнь наша, она была во имя будущего, а не во имя настоящего какого-нибудь царька. Что думаете о правлении Атамбаева? Как вы оцениваете его работу? Я считаю, что стабильность, которой он добивался, и как будто он сегодня добился, она не стоит того, чтобы он остался вот сегодня в истории именно таким человеком, который повесит на себя там большой орден. Боюсь, что, как он поясничал над Акаевым по поводу ложек Ельцина над его головой, от Атамбаева тоже может остаться только вот его рассказы от Швейка. Как бы не так.
Мгм. Во время инаугурации Атамбаев не раз произнес речь с извинениями за его да, резкие высказывания, попросил прощения у людей. Вы его простили? Можете ли простить? Трудный вопрос. Простите, я думаю, что чего его прощать? Слушайте, 20 человек и более сегодня сидят в тюрьмах. Столько газет сегодня под ярмом всех его миллионных штрафов, как будто задевающих его честь и достоинство. Вот это называется разговор с позиции только силы, не ума и не стабильности в обществе. Я думаю, что у него такие же авторитарные замашки, как и у прежних президентов, особенно в сравнении с Бакиевым. Да, он не сжигал, он просто отдал в тюрьму своего руководителя администрации, не сжигал, как Бакиев Садырхолова. Но, знаете, сегодня уже, когда прошли эти президенты, можно сказать, что, к сожалению, это было не то президентство, которого мы ожидали. Мы хотели, конечно, все, когда мы шли в оппозицию, когда мы собирались, когда мы работали, мы не хотели такой оценки, чтобы вот одна партия избрала своего президента, потом она переизбирала, и вот таким образом как будто теперь он еще раз хочет прийти и уже заняться вплотную этой партией для того, чтобы быть вечно у власти. Поговорим о Джеймбекове. Каким он будет президентом, на ваш взгляд? Самостоятельным или все-таки, скажем так, послушным, что ли? Он хорошо понимает эту дилемму, которую уже многие аналитики обрисовали. Насколько быстрее он даст сигналы, сделает акции, шаги, которые будут говорить о его самостоятельности, независимости, настолько будет его авторитет в обществе. Продолжение пути, слепое продолжение пути, причем под патронажем, под патронажем самого Атамбаева, это, я думаю, что это сразу из-под него стянут ковер, по которому он должен идти или на котором его подняли. Поэтому выбор сейчас перед ним. Как он поведет себя, трудно сказать, но я думаю, что мы должны говорить об обществе как о такой группе интересов, политических, экономических, финансовых интересов, как клановом обществе еще, как группе, так сказать, людей, где у нас есть и северные, и южные такие, значит, интересы до сих пор. Поэтому как они все будут давлеть, какая будет результирующая от их значит, слияния, вот так он и будет поступать. Но, опять же, выбор сегодня в его руках. Значит, вы не исключаете возможность того, что президент продолжит дальше? Я бы даже согласилась. А каким способом, какими рычагами он это может делать? А вы знаете, это сегодня он, в принципе, построил вот такую конструкцию, где, значит, власть, она не ушла никак от него. Ну, премьер-министром работает молодой человек, который вряд ли один может справиться с экономическими проблемами, которые нависли. Атамбаев одним звонком достает президента России, еще, наверное, поедет не раз туда за какими-то грантами или кредитами. Он будет здорово мешать восстановлению отношений с Казахстаном. Это все как-то предвидится. Я думаю, что любой трезвый человек, политик в Кыргызстане это все сегодня видит и другого не скажет. Насколько Джеймбеков сможет самостоятельно собрать свою команду и удастся ли ему это сделать? Да, почему нет? Он может.
Он может. У нас страна, в которой есть большой политический резерв, и в котором активных много политиков, и он может это собрать. И он может это делать, это зависит от его искусности, от его способности. Он не будет это делать из какого-то там другого, даже политического поля. У нас вообще политики, вы же знаете, сегодня здесь, завтра там, они быстро соединяются, особенно в части власть придержащих. Они сами идут, они сами тут же приходят, прилипают, просятся, залезают, влезают. Поэтому такого рода соединения мы увидим скоро. И завершающий вопрос. Все-таки хотелось бы узнать, есть ли жизнь после президентства? Безусловно, безусловно. Вы знаете, я гуманитарий, я не экономист и не бизнесмен бывший. Вот в такой постсоветской стране, где прошел огромный приватизационный процесс, где многие руководители обременены большими материальными ресурсами, им такое постпрезидентство, как в демократическом мире, ну, вряд ли суждено. Эти люди всегда будут сидеть на тех богатствах, которые они загробастали за время президентства, и будут, вот с этим будет возиться. Это их описанная торба. Но существует нормальное постпрезидентство, когда вы можете посвятить себя тем делам, которые облегчать будут участь народа. У меня нет миллионов, чтобы, значит, ту или другую бедную семью или сообщество обогатить. Но у меня есть очень немало новых технологий, идей. Все, что я накопила за четверть века, плюс еще советские годы я бы добавила, для того, чтобы помогать нашим сообществам подниматься от бедности. Мы страна еще бедная, куда бы вы ни причисляли. Об этом говорит и Казахстан, об этом говорит и Россия. Бедности кругом навалом. И более того, я сегодня делаю свои усилия для того, чтобы вложить максимум возможного в поколение, которое придет через 20-30 лет. Это главное. Ваше участие в политике сегодня просто как наблюдатель. Нет ли такого желания снова вернуться? Я, вы знаете, думаю, что нет отставных президентов. Президент, я, собственно, вот все эти 6 лет, я тоже, как есть такое слово, watchdog, я сидела и наблюдала, переживала, где могла там, значит, высказывалась по отношению к развитию такой очень фрагильной страны, как Кыргызстан, постреволюционной. Я всегда, безусловно, буду с теми политическими силами, которые будут вести Кыргызстан к демократическому будущему. И, может быть, совсем уже личный вопрос. В недавней нашей беседе вы говорили, что вы собираетесь написать свои мемуары, книгу. Ой, ладно, не надо. О чем это будет книга? Ладно, давай не будем. Это будет книга? Давай не будем, точка. Предыдущую точку поставим. Вы не хотите говорить? Нет, не хочу. Но книга будет. Ну, когда-то надо написать. Пока есть память, надо написать ее. Обязательно надо написать. Слушайте, люди по 5 книг пишут, я еще ни одной не написала. И я научный работник тоже, кстати говоря, понимаете? Я не просто с колхоза вышла. Будем очень ждать. Спасибо. Спасибо большое за интервью. Спасибо большое вам. Спасибо.